Ребята, всем привет! Ребята, всем привет! Второй раз. Вы, наверное, все знаете с новостей то, что есть такая девушка, которая создает сигнализацию своим голосом. Сейчас я повторю это. Смотрите. Не, ну вроде что-то не так. Погодите. Сейчас еще тоньше сделаю. Ну, вроде бы это. Извините, просто так смешно. Ну, ладно. Я сегодня ничего делать больше не буду. Только показать, как я хотел. Ну, до свидос.